Ну чё, всем привет. Ну чё, Fisherwoman, давай, куда мы едем теперь, в этот раз? Мы едем на базу Бурый-Медведь в Паршинском районе навстречу рыбацкого счастья. Сегодня у нас викторина тематическая нас ждет и посиделки, а завтра у нас соревнования по рыбной ловле на лед. Сейчас ты опять скажешь, иди ты в жопу, но громче говори. У нас с собой водка, 8 банок пива, колбаса, сыр, 6 котлеток. Вечер обещает быть интересно. Если что, я даже попробую что-нибудь с сегодняшнего вечера поснимать. Вот мы, короче, приехали. Номер уже сразу бардак развели. Очень красиво. Вот такой номер. Сортир, бойлер, душ, муж. И куда? Машину? Шашлыком? Пошли до запаха. Пахнет мясом. Да. Нет, а Вадим не знает вопросов. Ни Вадим, ни Рома не знают вопросов. Возможно, возможно. Так, ну что, админский состав, давайте хоть фоточку сделаем. Это, ну конечно, шумовка. Шумовка. Все нет. Итак, ну давайте 16-й вопрос и отдыхаем, да? Я сразу говорю, если вдруг мы выпадем в финал, я не пойду главным пескарем. Чего не Так что пойдешь? не толкать меня главным пескарем-то. Чего? 2 hours later. Нам вручается вот этот вот ящик, Оля, ну теперь звание! Ура! Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no. Первая команда! А, Вадим, я взял. Уважаемые участники, я надеюсь, все оценили этот добрый жест воли команды, которая заняла 3-е место. Но администрация рыбацкого счастья... Так, ребята, там что-то... Так я продул иначе. Day 2. Да, набираем. Так, регистрируемся, идем и будем пробовать рыбачить, да? Да, посмотрим, как тут рыба. Повезет ли нам в Парфинском районе. Ну, Часов соревнования до 3 часов. Нет, ребята, что мы? Ну, то есть в 3 подходим в итоге. Да, в 3 подходим в итоге. Кто сломается, то сломается. Придет, будет ждать. Кто тебя сломается, Зарегистрировались все? ну, огласи. Огласи. Янов, Ялусов, Иванова ЕП, Иванов ЕП, Иванов КВ, Иванова ЕНФ, Салова ОВ, Салов АФ, Ковалев Сидоров ФФ. ну все, выдвигаемся.
за рыбкой. Ничего не потерять, главное. Река Ловать. Или Ловать. Ловать. Вот тут как на снегоходах. Классная техника. Ну, езжай. Что-то походу будет сейчас. Ну пошли все. Вот там, смотри, вообще этот. О, кстати, у нас же прелести камеры. Пошли направо. Вот, блин, ветер. Там люди. И там люди. Ну, все наши вон туда пошли, я вижу, знакомых там. Знакомые силуэты. И камера сейчас сядет, зашибись. Далеко. Сюда смотреть. Идем по Ловати. Он, походу, по снегу ему плохо. Ты что там в снегу копошишься? Вот дошли. Ольга там чистит пока. Такое место. Там рыбацкое счастье, ребята. Ольга тут копошится. Ну, будем сейчас бурить луночки. Посмотрим, что нам ловать даст, не даст рыбу. Луночки набурили. Клюет. Потихонечку перебираемся тут по Ловати. По Ловати. Ну, скучно. Осталась моя удочка. Что там? Там была поклевка.
как будет самочувствие? Ну чё, опять не получилось у нас рыбалка. Где тут видно? Как всегда. Должно быть. Но, ну, не только мы. А это радует. Радует, что Да, что тут половина, да, вроде толковые эти рыбаки. И тоже все, многие с нулем. Ну, у нас вообще, я так понимаю, 2 отличились из 12. Ну, не 12, сколько мужиков-то ходили на рыбалку. Первое место присуждается первый приз Иванову Константину. Лето Бурат, магазина «Рыбомания». Ё-моё! Сертификат на 3000 рублей от магазина «Много квадров». Так, отлично. Набор блесен от Ильинского мастера. Вот это дело. Сертификат на 500 рублей от магазина «На крючке». И пакет. Для рыбы пакет. Второе место. Награждается Вадим. Рюкзак от магазина «Гринкомет». Подушка от магазина «Гринкомет». Набор для попера. Снежка от месячного ручной работы. Сертификат на 2000 рублей от магазина «Много квадров». И сертификат на 500 рублей от магазина «На крючке». Ура! Ну, сообщество. Путин Папа Сидорову. Третье место награждается Григорий Голосов. Привет, камуфляжный от магазина «Гринкомет». Сертификат на 1000 рублей от магазина «Много квадров». Подушка от магазина «Гринкомет». Набор блесен от Ильинского мастера. Удочка от Вити месячного ручной работы. И сертификат на 500 рублей от магазина «На крючке». Так, приз за самую большую рыбу я жду все. За самую пойманную большую рыбу Костя награждается призом от магазина «Поплывок» «Боровический фонарик». Лобковый фонарик. За самую пойманную маленькую рыбу награждается Голосов. Так, дети. За самую молодую рыбацкую семью ребенку случайная удочка. Кто остался ненагражден? Сейчас флаг принесут. Соревнования окончены. А фото на память! Давай, где автомобиль-то? Фото на память! Как мы сейчас с Ольгой обсуждали, клево не было, но было клево. Но этот нам ЛДПР рюкзак подарили. Этот Полный всяких чаев, кружек, футболок и этих кепок. ну, теперь будем все с этим с Жириновским на пузе ходить, да? И переходим в стадию выключения, потому что опять ни рыбы, ничего. Мы уже посовещались и думаем, что еще одну попытку, наверное, мы на зимнюю рыбалку сделаем, пока у нас дети сосланы в Сибирь, пока они оттуда не вернулись. Я думаю, мы еще съездим, ну, по крайней мере, вдвоем на Ильмень, где-нибудь там эти